Новости в прямом эфире. И на, календарь... на календаре у нас 16 января, уже пятница, на улице минус 11 градусов зима. Настоящая зима. Ну, слава богу, у нас есть свет, есть тепло, есть интернет. Но я знаю, это не у всех. Война продолжается, обстрелы продолжаются. У многих действуют экстренные графики отключения света. Где-то нет тепла, где-то нет интернета, где-то нет света. А мы с вами продолжаем. Продолжаем вникать в Слово Божье и молиться, и поддерживать друг друга. Думаю, с утра самые хорошие, теплые слова не помешают. Вот как Елена Демидова желает нам доброго утра. Сергей Острижный тоже доброе утро. Сережа Калинин доброе утро всем нам. Константин Кособоков на связи с нами всегда. Церковь благодать благодарить за поддержку, молитвенную поддержку, материальную поддержку всех, кто молится вместе с нами, поддерживает, пишет комментарии. Михаил Бондаренко, доброе утро. Саша Мартынченко, Марина Медведева, Юлия Ханжаева, Олег Волошин. Всем хорошего утра. Татьяна Крутенко, за граница. Виктор Дзюнич, семья Кривой Рог. Саша Саламаха, Геннадий Белиба. Доброе утро, уважаемые и вы. Слава Иисусу Христу. Олег Борисенко, доброе утро. Итак, присоединяется, у меня пишет слабый, слабое действие интернета. Ну, я думаю проведем эфир. Сейчас, может, еще кого-то смогу увидеть. Одну секундочку. Итак, Евгений Шпилевой, Оля, Олечка. Ну и тех, кого не вижу, тоже извините. Пишите приветствия, они остаются. Пишите пожелания, хорошие, добрые слова. Они не помешают сегодня каждому из нас. А мы обращаемся к Божьему Слову. Читаем его постепенно, последовательно и постоянно. Каждый Божий день не пропуская такой возможности. И у нас есть 10 минут ценного времени, чтобы обратиться к Божьему Слову. Второе послание к Коринфянам, 12 глава, завтра уже закончим, предпоследняя глава, второе послание к Коринфянам. Хорошая, замечательная глава, мы уже читали вчера в прошлой главе, что Павел как бы так в неразумии похвалился, похвалился перед лжеапостолами, похвалился, чем хвалятся верующие люди, а верующие люди хвалятся своими скорбями. Скорбями за веру в Господа и Спасителя Иисуса Христа. Скорбями за Евангелие, не за свои грехи. И вот в этой главе он говорит, второй, третий стих. Ну что еще? Знаю человека, служителя во Христе, который назад, тому, 14 лет, в теле ли, не знаю, вне тела, не знаю. Бог знает, восхищен был до третьего неба. И знаю о таком человеке, только не знаю, в теле или вне тела. Бог знает, что он был восхищен в рай. И слышал неизреченные слова, которых человеку нельзя пересказать. Вот апостол Павел был поднят, поднят до третьего небо. Богословие говорят, что есть первое небо, там, где обитают птицы. Мы с вами это видим. Есть второе небо, космос. Там уже птицы не обитают. Там галактика, там планеты, там солнце. А есть третье небо. Это уже обитель славы Божьей. Вот апостол Павел был восхищен туда. Говорит, В теле не знаю, вне тела не знаю. И вот ну как там, ну, Павел, расскажи, как там у Бога, как в раю. Расскажи, поделись, опиши. Если бы я, или у меня была такая фантазия, можно, есть люди с такой фантазией, они пересказывают, рассказывают, как там хорошо, какие там улицы, всего-всего-всего-всего в доставке. Павел говорит, пересказать. Нечего мне пересказывать. А вот... То, что нам сегодня дано, я знаю, кто там, кто там живет в непристумном свете. Это дано знать каждому верующему человеку через вернейшее пророческое слово, через Библию. А вот там, на престоле, Иисус Христос, Он в Своей, в Божьей славе, это наш Спаситель. Это тот, который умер за наши грехи, был погребен и воскрес для нашего оправдания. Тот, который явится. Во второе пришествие, судить живых и мертвых. Царству, которого не будет конца, тот, который ходатай, ходатай Нового Завета, который молится сегодня, молится вместе с нами, молится перед Отцом за нас, чтобы закончилась эта безумная кровопролитная война. Тот, который утешает бездомных, утешает нищих, утешает страждущих, утешает тех, кому тяжело, тот находится, тот, который прославился прославился в теле ради нас и ради нашего спасения. Вот об этом мы можем рассуждать, о вечной жизни, о тех благословениях, которые дарованы нам во Христе Иисусе. О нем. Потому что о нем написана вся Библия, все 66 книг священного писания. 39 книг Ветхого Завета указывали. Все пророки указывали на Спасителя. Этот Спаситель совершил дело нашего спасения. И сегодня там, там, на третьем небе. Вот это замечательно. А фантазировать, у кого есть фантазия, можете фантазировать и рассуждать. Седьмой стих. И чтобы не превозносился чрезвычайностью откровений, дано мне жало в плоть. Ангел сатаны, удручать меня, чтобы я не превозносился. Три раза я молился Господу, чтобы удалил от меня это жало. Но Господь сказал мне, довольно для тебя благодати моей. Вот чтобы я не сильно умничал, ну, любой из нас, для смирения у каждого из нас есть. Есть жало во плоти. Есть польза от этой болезни, от этого жала. Конечно же, есть. Есть. И эта польза написана, посему я благодушествую в немощах, в обидах, в нуждах, в гонениях, в притеснениях за Христа. Ибо, когда я немощен, тогда я силен. Есть польза для тех, кто болеет, для тех, кто страдает. Есть польза во Христе Иисусе, конечно же. Есть, есть. Бог прославляется, когда нам тяжело, когда мы в немощах, когда мы в болезни, когда я говорю, Господи, я уже не могу. Тогда Бог все может. А когда я сам все могу, когда я смел, когда я уверенный в себе, тогда мне Бог не нужен. А вот когда я слаб, тогда Он силен. И когда я осознаю свою немощь, свою пустоту, я стремлюсь. Стремлюсь в церковь. В церковь Иисуса Христа. 14 стих об отцовстве. Что такое настоящее отцовство? Написано, что не дети должны собирать имения для родителей, но родители для детей. Апостол Павел говорит, я тот, который родил эту церковь. И я собираю вам имение. И я буду охотно и сдерживать свое и истощать себя за души ваши. Я готов дать все. Все. Вот самоотдача признак. Признак отцовства, признак, признак пасторства, а не использовать людей в своих целях. И, конечно же, 20 стих говорит, но ну, есть опасность. Есть опасность, ибо я опасаюсь, чтобы мне, когда я приду к вам, приду. У вас там не остались раздоры, зависти, гнев, сплетни. Научитесь, научитесь каяться в своих грехах и доверять эти проблемы Господу и Спасителю Иисусу Христу. 22, 28 глава книги Второзакония. Все ее знают, все ее читали. Я, наверное, одна из первых глав, которую мы прочитали. Здесь благословение и проклятие. Я так вот прочитал, и мне сразу становилось плохо раньше. И вот здесь написано. Трозаконие, 28 глава. Если ты будешь слушать гласа Господа Бога твоего, тщательно исполнять все заповеди Его, которые заповедуют тебе сегодня, то Господь Бог твой поставит тебя выше всех народов земли. И тут, если ты будешь послушать Слову Божьему и исполнять Слова Божьи, будешь в благословении. Если же нет, то будешь в проклятии. И все люди на этой земле, наверное, верующие, хотят жить в благословении. Они даже в небо кричат, я знаю, много кричат в небо. И кричат, благословен я в городе и благословен на поле. Благословен плод чрева, благословен при входе и при выходе. Да поразит перед тобою Господь всех врагов твоих. Все хотят. Но почему не получается? Почему слова эти не работают? А потому что люди забывают, что все мы Согрешили и лишены славы Божьей. И нет на этой земле праведного ни одного человека. И вся наша праведность, которую мы хотим, хотим заслужить у Господа благословение, оно не подходит. Вся наша праведность она как запачканная одежда. Заслужить благословение у Господа нельзя. Сколько бы мне кричали в небо, нет, есть только один: один. И Он своим совершенным послушанием благословил нас всяким духовным благословением. Это Иисус Христос. Он, Он совершенное послушание. Он совершил дело нашего спасения. Он единственный, который без греха умер за наши грехи и был погребен и воскрес для нашего оправдания. И сегодня, мы живем во времена Нового Завета, и сегодня, конечно же, послушание Слову Божьему это от сердца, это радостно, это хорошо. И проклятие, которое описано здесь, Куча разного проклятия это не приговор, а предупреждение для меня, для каждого из вас. Андрей, ну, сюда ходи, а сюда не ходи, потому что снег попадет в голову. Помните, башка попадет, больно будет, скользко будет. Вот есть флажки. Не заходи, не райся с, с грехом. Грех тебя погубит. А трудности, через которые мы проходим, это чтобы проверить. Проверить нашу веру, закалить нас в этой вере, в эти трудные времена. Потому что мы живем. Мы никогда не жили во время войны. Но сейчас Господь поместил нас в такие обстоятельства, и мы проходим. Проходим не сами. Проходим с Господом и Спасителем Иисусом Христом. И не просто сами. А еще и у нас есть сила поддерживать друг друга. И 29 глава 2 законе. Бог обновляет здесь свой завет перед входом написано в обетованную землю и напоминает. Напоминает о чудесах, которые он творил, о своей верности Божьему народу и предупреждает. 19 стих мне вот понравился. Если человек говорит в сердце своем, а, буду жить как хочу и оправдывает себя, то последствия будут ужасны. А мы помолимся. Спасибо, Отец Небесный, за это утро. И у нас нужда, мы молим Тебя за наших воинов, защитников, за всех. За пастырей, за служителей, за капелланов, за волонтеров, за наших энергетиков, за президента, за страны-союзники. И просим благословения для каждого из них. Мужество, стойкость, верности, правильных принятий решений. Благослови наших верных миссионеров, проповедующих Божье Слово за пределами страны, а также за все церкви Христовы. Вижу церковь Никополь вместе с нами, замечательным пастором Павлом Антоником. Благослови вашу общину, Господь. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Сегодня в 16.30 молитвенное собрание и в 18.00 семестр основы веры в малом зале. Мирного и тихого дня и хороших встреч с людьми. Спасибо всем.